Поздравляю и дякую, что дивитеся. Я Инна на бок, а это проект ⁇ Зна постукали ⁇ І попри те, що тиждень у нас розпочався новий, у Кремлі все стабільно і продовжують рупори пробивати днища своїми цинічними і нікчемними заявами. Тому я вкотре зібрала для вас добірку найсвіжіших висловлювань, якими пропагандисти тільки й те роблять, що підтверджують тезу, що правда і росіяни речі несумісні, бо вони брешуть і спотворюють правду. І ось вам яскраве тому підтвердження. детей нужно защитить и от этого вида преступлений, которые в отношениях них развернул киевский режим. В итоге киевский режим стал катализатором международного терроризма. Преступники со всего мира пользуются инфраструктурой киевского режима для достижения своих преступных целей. Уважаемые коллеги, что мы в заключение хотим предложить? В итоговый доклад включить предложение Для профільних структур, в тому числі Генеральної прокуратури, офіційно ініціювати признання структур київського режиму терористичними організаціями. Вважаємо колеги, я благодарю за внимание. Як чуєте, терористи і вбивці, тобто ті, кого зневажає весь цивілізований світ, чомусь вирішили, що той самий світ буде реагувати на такі заяви. Вам, до речі, як? Що скажете з цього приводу? Напишіть у коментарях. Ба більше зараз покажу вам ще одну заяву, яка лунає з вуст людей, які насправді втратили все людяне, але продовжують звинувачувати у цинічних злочинах нас та збройні сили України. Палучусвіє сорока 46 случаях з українських українським на в воєнних цілях, поміщеннях дитячих садов, школ, гімназій. Ну продовжують це ділянку, в общемте без зазріння совісті. Ось так от та висновок тут лише один: риторика пропагандистів не змінюється, і вони не збираються зупинятися. Ці циніки, які вбивають українських дітей, обстрілюючи навчальні заклади, щоб виправдати це, тепер як чуєте, несуть ось таку ахінею. Та як на мене, усе це працює виключно на внутрішню аудиторію, тобто таким чином путіністи можуть промивати мізки хіба що жителям боліт. Бо ми та всі, хто підтримують Україну, добре знають, хто справжні терористи. Тож поїхали далі. Бо між цинічними та брехливими заявами пропагандисти, хоч і завуальовано, але час від часу таки розповідають і про те, що насправді відбувається на болотах. Так приміром, Симон Ян, намагаючись корчити себе борця за справедливість, розповіла про проблеми на болотах. І не тому, що її це турбує. А тому, что это выгодно Кремлю. Бо нагадую, без відома бункерного диктатора просто так на Москве такие заявы не лунают. Мы по-прежнему видим много несправедливости в том, как устроено наше общество, мы сами, по отношению к армейским, к людям в погонах. В первую очередь армии, в первую очередь почему? Потому что сейчас идет СВО, люди проливают кровь люди кладут на алтарь нашей Родины, на алтарь русского мира своей жизни и судьбы своей семьи. Поэтому, в первую очередь, мы говорим о них. Я встречаюсь сейчас не так, конечно, безусловно, как ты, но довольно часто встречаюсь с офицерами, с героями России. Первое, на что они обращают внимание, когда мы заканчиваем обсуждать, собственно, вопросы военные, как там в поле, как на фронтах, они постоянно говорят об одной и той же несправедливости. И не далее, как вчера, мне звонил один наш общий коллега, который не раз был в твоей студии, говорит, я вот пью чай с няней, а у няни, ну няни его детей, а у няни сын кадровый офицер. И вот он говорит то же самое. Как же так, что кадровые офицеры на фронте получают меньше, чем только что пришедший контрактник и мобилизованный? Ну это же несправедливо неправильно. Несправедливо, неправильно. Надо наводить в этом порядок? Конечно, надо наводить в этом порядок. И это касается не только армии, а вообще всей нашей страны. Мы много раз уже говорили в этой студии о том, что нам надо, вот сейчас Леонид меня поймет, как коммунист, нам надо справедализировать распределение доходов и расходов в стране. Тож, знаете, чему на россиянском телебачении начали сейчас про это активно говорить? Бо у них таки є проблеми з мобілізацією, і насправді не так багато бажаючих долучатися до армії окупантів, щоб загинути на війні. Тому пропагандисти стали розповідати про те, що треба більше дбати про військових. Звісно, як завжди, годуючи росіян обіцянками. Ну, щоб підкупити цими заявами тих, хто потенційно таки може стати частиною російської армії. Та й це ще не все. Бо Симон'ян навіть про жінок згадала, як вам і це. Вона сказала, що якщо хочете жити красиво, відправляйте своїх чоловіків в армію, і буде вам щастя, і до речі, баранина, відпочинок і красиве, розкішне життя. Вичому ну, генерал не може отримати мільйон. Почему может какой-нибудь там вице-президент какой-нибудь госкомпании или какой-нибудь там конторы получать 10 миллионов? А генерал, который жизнь положил на защиту своей родины, не может получать миллион. Но ведь на это денег у страны не хватит, мне говорят. Ну как же не хватит? На вице-президентов хватит. Их не меньше, чем генералов, всяких начальников Но, отделов с огромными не зарплатами. Так много. Я об этом и говорю. То есть людей с немыслимыми огромными зарплатами. Ну, что это такое, это 1800? Ну, что это немного. такое? Это, это, точно не меньше, чем людей, получающих значительно больше, чем миллион. Разнообразных вице-президентов Я разных про это компаний. говорю, да. Всегда в нашей истории, что в Царской империи, что в Советском Союзе, который был коммунистическим и, в общем, скажем так, скептически относился, в принципе, к вопросам личного обогащения, да? Но всегда и там, и там люди в погонах, генералы, люди высоких воинских званий, неважно в каком подразделении, в армии или нет. Это была элита общества не только с точки зрения их морального, нравственного статуса, но и с финансовой точки зрения. Это были люди, которые были обеспечены, ну уж точно не хуже, а лучше, чем другие. Помните, чтобы стать женой генерала, нужно выйти замуж за лейтенанта. Ну это же хотели стать женой генерала, потому что ты понимаешь, что жена генерала, это в общем, ну, что-то такое состоялось в жизни со всех точек зрения. И отдыхать может, где хочет, и одеваться красиво, и не думать, что вот пойти ей там в пятерочку или магнит, и сегодня купить ей там кефирчку или курочку, да, а вот уже на баранинку, условно говоря, не хватит. Так не должно быть. Як как думаете, а все це, вся эта словесная диарея? Тобто, чи вдасться таким чином пропагандистам переконати росіян долучатися до армії вбивць? Бо от, приміром, героїнь наступного відео Кремля таки змогли переконати у тому, що це захід винен у розпочатій ними ж війні. От, приміром, героїнь наступного відео рупори Кремля таки змогли переконати. Принаймні, в тому, що це захід винен у розпочатій ними ж війні. Тож у них тепер підгорає через те, що Велика Британія вкотре надала Україні військову допомогу. А до нового пакету увійшли ракети для протиповітряної оборони, боєприпаси та дрони. Тож росіяни вирішили помститися. Пошли, я вам подскажу, это дипломатические надо, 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 надо. Надо. Да, отношения. Да, да, да. Сколько можно так, Да, потому что они уже Сколько можно

поки ці пацієнти психлікарні з Краснодара збираються штурмом брати посольство Великої Британії, розкажу вам, чому ж у них так рве дах. Так от, міністр оборони Великої Британії Гранд Шапс 19 травня повідомив, що Велика Британія надала Україні понад 1 мільйон різноманітних боєприпасів, а ще 80 ракет для систем ППО, 20 автомобілів амфібій, а також 20 систем розмінування, 4 тисячі одиниць військового спорядження, 30 палет із запчастинами, а також безпілотники дальньої дії. И самое главное, Великобритания была первой страной, которая позволила Украине использовать свои ракеты для ударов по Крыму. Не пытались западные спонсоры Киева представить свою помощь как вклад в самооборону Украины для любого не заангажированного, да и просто думающего человек очевидно, что без их вредоносного вмешательства конфликт давно бы уже закончился, а точнее сказать, никогда бы не начался. Ведь Россия и Украина братские народы таковыми, они останутся и после того, как прекратит свое существование марионеточный киевский режим. Не случайно миллионы украинцев сбежали от него именно в Россию и чувствуют себя в нашей стране в полной безопасности. Пока еще пребывает в иллюзии о том, что могут руками украинцев нанести России поражение на поле боя. В этом они, разумеется, ошибаются, что российская армия как раз и доказывает на поле боя. Надеюсь, что вы, все вы понимаете, что без устранения первопричины украинского конфликта прочного мира обеспечить не удастся. Кроме того, военным экспертам очевидно, что нет такого супероружия, которое Запад может передать Украине и которое может переломить крайне негативные для ВСУ тенденции на поле боя. Правда же состоит в том, что с 2014 года Вашингтон и его союзники завели в лице Украины подопытную морскую свинку, и поставили перед собой задачу вырастить из нее что-то такое, что досаждало бы России, а в идеале мешало бы нашему развитию. Однако главным элементом трансформации этой свинки стала накачка Украины оружием под прикрытием Минских соглашений и промывки ей мозгов в русофобском, националистическом. В этом американские власти сотоварищи действительно преуспели. Свинка действительно выросла агрессивной и безбашенной. Но как бы ни старались западные кукловоды, другого более мощного животного из подопытной свинки вырастить нельзя. И как только они почувствовали, что этот подопытный кролик сделал все, что мог, и они его попросту списали. Сейчас их задача заработать над подопытным побольше денег, утилизировать как можно больше старых вооружений и испытать как можно больше новых. Вот, коллеги, горькая правда того, что сейчас происходит с Украиной. Але, даже ведь еще не все. Потому что Бо на болотах звучали и такие заявы. Давайте послушаем. Читаю все эти хуторские телеграм-каналы, там же есть чаты. Когда уже русские говорят, нас придут освободят внезапно? Крови-то было гораздо больше, во-первых. И во-вторых, э стало очень быстро понятно, что та цель, которая заявлена, она нереализуема. Я имею в виду границы 91-го года. Потому что расчет-то был на что? Вот мы сейчас соберемся, Запад накачивает нас оружием, женщинами и ромом, и мы с криками на абордаж несемся в этот пресловутый контрнаступ. В ближайшие там 2-3 дня сейчас как из клаки польются рыдания по поводу того, что все проиграно и что последняя надежда – это старый рыцарский замок в предместьях Львова, причем о его существовании они доподлинно не знают, но они помнят этот сюжет из советского кинематографа, где вроде по преданию был синтез немцев и значит, доблестные чекисты оттуда выкуривали в результате спецоперации. Вот, вот это сейчас все последует. Часна є там сама коже у полякав документи. Є що, що, що це їх? Поніваєш це наше. Та ми ж то з вами знаємо, що і такі слова пропагандистів курам насміх, тож продовжуємо своє робити, а це боротися з окупантами, і звісно, з ворожою пропагандою. Тож, хто знову постукає з на на болотах, розповім у наступному випуску. І не забувайте, з вами була я Інна Набок. Дякую, що дивитеся і звісно за зворотній зв'язок. Усі коментарі під випусками бачу і читаю. Тож бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.